Украина подписала экономическую часть соглашения об ассоциации с Евросоюзом, предусматривающую создание зоны свободной торговли. Конечная цель ⁇ полноценное членство в Евросообществе. Боевики продолжают обстреливать позиции украинских силовиков, однако президент Петр Порошенко допускает продление режима перемирия. Европа дала России три дня для реализации шагов по деэскалации ситуации в Украине. Если Москва не прислушается, обещает ввести новые, более жесткие санкции. И подробнее о самых главных событиях далее в выпуске в студии Светлана Шевченко. Украина и Евросоюз подписали экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. Подпись от имени нашего государства поставил президент Петр Порошенко. Кроме Украины, аналогичное соглашение с ЕС подписали Грузия и Молдова. Хронология этого исторического события далее в сюжете. Подписи под соглашением об ассоциации поставили глава Европейского совета Херман Ван Рампей, президент Еврокомиссии Жозе Манель Борозу, а также главы государств и правительств стран-членов ЕС. Петр Порошенко отметил, что сегодня исторический день для Украины, самый важный с момента обретения независимости. Я подпишу соглашение вот этой ручкой, на которой написано Соглашение об ассоциации ЕС с Украиной Вильнюс 29 ноября 2013 года. Тогда это не состоялось, а теперь я поставлю свою подпись той же самой ручкой. И это говорит о том, что исторические события необратимы. За последние месяцы Украина заплатила слишком высокую цену за то, что ее европейская мечта стала реальностью. Сегодняшнее соглашение начнет действовать с осени нынешнего года, после того, как оно будет утверждено Верховной Радой. Ратификации парламентами 28 европейских стран не потребуется. Президент Евросовета Херман Ван Рампе заявил, что в Украине люди отдали свои жизни ради того, чтобы стать ближе к Европейскому Союзу. Общая цель – ваша полная интеграция в рынок Европейского Союза, самый большой и богатый в мире. Безвизовый режим сблизит нас, и он уже введен для Молдовы. Перемены внутри общества в системе управления принесут более благополучную и безопасную жизнь вашим гражданам, жизнь в семье европейских стран, которым они по праву принадлежат. Со своей стороны президент Еврокомиссии Жозе Мануэль Баррозу сказал, что эти соглашения – логическое завершение пути, начатого более 20 лет назад, когда Украина, Молдова и Грузия стали независимыми государствами. Сегодняшние соглашения являются самыми амбициозными документами, которые Европейский Союз подписывал за последнее время. Они позволят нашим партнерам проводить реформы, укреплять верховенство закона и проводить хорошую управленческую политику, а также дать импульс экономическому росту в регионе, благодаря открытию доступа к внутреннему рынку и углублению сотрудничества во многих секторах. Экономическая часть соглашения об ассоциации с ЕС предусматривает вхождение Украины, Грузии и Молдовы в зону свободной торговли Евросоюза. Как следствие, либерализация торговли, движения капиталов и рабочей силы. В результате украинские экспортеры будут экономить до полумиллиарда евро ежегодно. Александр Мужичук, БТБ. Украина намеревается стать полноправным членом ЕС и ожидает, что Европа подтвердит такую возможность. Об этом после окончания заседания Совета ЕС в Брюсселе заявил президент Петр Порошенко. По его словам, соглашение об ассоциации стоило Украине очень дорого, поэтому страна заслужила место в семье западных стран. Порошенко выразил надежду вскоре услышать заявление, где Европейское сообщество подтвердит такое право украинского народа. Президент Украины Петр Порошенко провел встречу с федеральным канцлером Германии Ангелой Меркель и президентом Франции Франсуа Оландом. Об этом сообщает сайт президента. Стороны обсудили выполнение мирного плана Петра Порошенко по урегулированию ситуации на востоке Украины. Европейские политики выразили обеспокоенность по поводу нарушения боевиками в Донецкой и Луганской областях режима прекращения огня. Все конфликтующие должны выполнять взятые на себя обязательства, подчеркнули Петр Порошенко, Ангела Меркель и Франсуа Оланд стороны согласились, что позиция ЕС в этом вопросе должна быть более решительной. МИД Украины получил официальное поздравление президента Литовской Республики Дали Грибаускайте по случаю подписания соглашения об ассоциации между Украиной и Евросоюзом. Грибаускайте приветствует выбор Украины быть европейцами и говорит, что соглашение об ассоциации, об ассоциации это путь Украины к большей свободе, демократии и европейскому благосостоянию. Вся Европа, в свою очередь, очень рада обрести такого партнера. Мы приветствуем это и поздравляем вас с европейским выбором. Соглашение об ассоциации – это ваш путь к большой свободе, демократии и европейскому достатку. Литва и все члены ЕС приветствуют вас как определившегося партнера. Это дает возможность поделиться лучшим, что есть у нас, ценностями и партнерством. Сегодня великий день для Европы, потому что украинский народ поверил в европейский образ жизни. Выбор европейских ценностей ⁇ очень важное решение в эти дни, особенно для Украины. Уважаемые украинцы, поздравляю вас с подписанием соглашения об ассоциации и добро пожаловать в европейскую семью. Слава Украине. Украина, ЕС и Россия проведут трехсторонние консультации по соглашению об ассоциации 3-4 июля. Об этом заявил Петр Порошенко. По его словам, будут обсуждаться временные измерения внедрения шагов, предусмотренных углубленной и всеобъемлющей зоной свободной торговли. В то же время соглашение об ассоциации может быть выгодно как для стран ЕС, так и для Российской Федерации, считает украинский лидер. Украина может быть тем мостиком, который позволит российским товарам выйти на европейские рынки. И никаких угроз для любой страны соглашение не несет, подчеркнул президент. Переговоры об ассоциации начались еще в марте 2007 года. А после того, как в феврале 2008 Украина получила членство в ВТО, Киев начал диалог с Европейским Союзом о глубокой и всеохватывающей зоне свободной торговли, как ключевом моменте соглашения об ассоциации. После сегодняшнего подписания европейские рынки откроют на условиях, которые редко где встречаются в международной торговле. Специально для Украины в ЕС ввели асимметричное снижение пошлин на товары. Подробнее расскажет Виктория Попов. 1200 страниц, 7 разделов, 43 приложения, 2 дополнения и 3 протокола. Все это документ, который создаст условия для стремительного политического и экономического развития Украины в партнерстве с Евросоюзом. Это соглашение практически равняется статусу страны-члена, за исключением нашего прямого участия в институциях Европейского Союза и прямого участия в принятии решений внутри ЕС. Это полномасштабная политическая и экономическая интеграция Украины в европейские структуры на основе свободной торговли. Но ключевым является не столько отмена действующих ввозных пошлин на большинство товаров, сколько введение асимметричного режима. Для некоторых товарных позиций будут установлены переходные периоды, когда пошлины будут постепенно снижаться в течение нескольких лет. Переходные режимы устанавливаются в качестве защитной меры подготовки украинских производителей к работе в условиях конкуренции с европейскими партнерами. В частности, неравнозначное снижение пошлин установят на аграрную продукцию. Является ли подписание соглашения об ассоциации с ЕС таким, что снимает все вопросы? Нет, таким подписание соглашения об ассоциации не является. Европа – это одно из направлений, с которыми сотрудничает Украина. На какие другие рынки мы сегодня ориентируемся? Это рынки Азии и Африки. Это рынки Азии, это рынки Африки. Также эксперты считают, что сближение с Европой возобновит инвестиционную привлекательность Украины. Притока капиталовложений следует ожидать в сельскохозяйственной и металлургической отрасли, а также в легкой промышленности. Если посмотреть, например, полтора-два месяца назад уровень страховки за риск на работу на Украине находился на уровне порядка 1300 базовых пунктов. То есть надо было платить... 13 процентов только для того, чтобы застраховать свой капитал, который сюда заходит. Сейчас это на уровне порядка 800 базовых пунктов. Однако аналитики настаивают, что подписание ассоциации с ЕС это всего лишь первый шаг на пути восстановления отечественной экономики. Одновременно необходимо искать новые рынки сбыта украинских товаров и не прерывать работу с уже привычными партнерами. Виктория Попович, Виктор Синкевич, БТБ. Подписывая соглашение об ассоциации, Украина выбрала путь реформ и модернизации. Десять лет на имплементацию положений документа и около ста важнейших домашних заданий. Справится ли с ними Украина? На эту тему размышляли те, кто стоял у истоков европейского выбора Украины. Исторический момент подписания экономической части соглашения об ассоциации представители власти времен президента Ющенко, заложившего первый камень евроинтеграционного направления Украины, наблюдают в режиме онлайн. Улыбки, бурные аплодисменты и одновременно скорбь. По небесной сотне, которой кровью пришлось отстаивать право на европейское будущее. Эта трагедия возложила на плечи нынешней власти двойную ответственность. Поэтому у них нет права медлить с имплементационными реформами. Реально перед нами стоит серьезная работа, такая кропотливая, практическая, конкретная и не очень приятная. И эту работу должен выполнить государственный аппарат. Сама по себе подпись лишь начало тернистого, но очень нужного для государства пути. Перед Верховной Радой стоят весьма серьезные задания ⁇ обеспечить законодательную базу для обеспечения работы зоны свободной торговли с ЕС. Наша, точка цены... наша первая точка ⁇ это таможня. Первый день действия соглашения наша таможня должна работать как европейская, без взяток. Очень быстро пропускать импортеров и экспортеров. Следующая наша критическая точка ⁇ стандартизация промышленности. Украина в этом направлении стала более-менее в нормальное движение. Но проблема в том, что нам нужно будет адаптировать более трех тысяч европейских стандартов. В настоящий момент адаптировали около 800. Также необходимо создать специальный орган, отвечающий за евроинтеграционные процессы. Такие планы у правительства уже есть, о них премьер Арсений Яценюк рассказал на последнем заседании кабмина. Экс-министр иностранных дел Владимир Агрызко говорит о своем видении такого ведомства. Только создание мощного органа, который был в Польше, Венгрии, Словакии и так далее, который должен будет иметь возможность влиять на координацию этих действий. Потому как, скажу откровенно, МИД вот такая маленькая частица от того, что нам нужно сделать. Агрызка уверен, соответствующая структура необходима и со стороны ЕС, чтобы в первую очередь жестко контролировать средства, выделенные в поддержку наших европейских стремлений. И лишь после этого украинцы почувствуют реальный результат реформ. От торговли с Европейским Союзом, от того, что вы сможете продать бочку меда, вагон сахара или, например, много ящиков помидоров, выигрывает не столько государство или Министерство финансов, собирающее налоги, а тот фермер и производитель производитель меда, который продал продукцию и получил свою выручку. У него будет чем накормить свою семью, и он сможет выплатить зарплату своим работникам. По подсчетам Минэкономразвития уже в первый год на отмене пошлин со стороны ЕС Украина сэкономит около полумиллиарда долларов. Но выгода далеко не в этом. Главное, что соглашение является мощным стимулом для повышения конкурентоспособности отечественной продукции. Наталья Прогор, Валерий Власюк, БТБ. Тем временем на Майдане независимости в Киеве, ставшем форпостом борьбы за евроинтеграцию, отмечают долгожданное подписание соглашения об ассоциации с ЕС. Место, которое еще этой зимой было центральной ареной сражений, сегодня наполнилось атмосферой радости. Прочувствовал ее и наш корреспондент Екатерина Доброгорская. Немало людей пришли на Майдан в вышиванках, а некоторые взяли с собой флаги Украины и Евросоюза. Рассказывают, понимают, что подписание ассоциации – это только начало и перестает пройти еще нелегкий путь, чтобы стать действительно европейской страной. Мы взяли украинский флаг с собой, а вот сейчас наши друзья из представительства подавили нам европейский флаг, поэтому так спонтанно получилось. Я только положительных моментов, но ну, для этого немножко надо поработать все вместе, манна небесная с него не упадет. Мы понимаем, мы приложим усилия для того, чтобы было хорошо. Но ожидание лучшего, понимаете, это это сбылась мечта. Вот такое счастье, непередаваемое. Вот все люди родненькие вокруг, все мои, все украинцы. Под гимн Украины, исполненный под музыку гимна ЕС, активисты Майдана раздавали голубые шарики с желтыми звездочками и радостно выпустили их в небо во время оды радости. Активисты рассказывают, революция за свободу и независимость Украины завершилась сегодня новым началом. Началом европейского будущего нашей Родины. Екатерина Доброгорская, Сергей Савчук, БТБ. И уже через два часа истекает срок перемирия, объявленного президентом в минувшую пятницу. Впрочем, Петр Порошенко допускает, что оно может быть продлено. Решение об этом он вместе с членами СНБО примет в ближайшее время. Это решение будет принято мной по возвращению в Украину после проведения необходимых консультаций с министром обороны, командующим Нацгвардии, министром внутренних дел, начальником генерального штаба и другими членами Совета национальной безопасности и обороны. Но, безусловно, если время окончания огня заканчивается сегодня в 22 часа, это решение будет принято сегодня. решение будет принято сегодня. Евросоюз ведет санкции против России, если Москва до 30 июня не предпримет ряд шагов под эскалацией ситуации в Украине. Это решение было принято в Брюсселе на заседании лидеров ЕС. В документе отмечается, что до этой даты должны быть предприняты меры, в том числе и соглашение о верификационном механизме под мониторингом ОБСЕ в отношении прекращения огня и эффективного контроля за границей. Возвращение украинским властям трех пунктов пересечения границы из Варина, Должанский и Краснопартизанск, освобождение заложников, а также Начало существенных переговоров по имплементации мирного плана Петра Порошенко. Но террористы продолжают совершать нападения на позиции украинских сил АТО, сообщает руководитель Центра информационное сопротивление Дмитрий Тымчук. В частности, из автоматических гранатометов и минометов были обстреляны блокпосты неподалеку от Славянской и Красного Лимана. Ранены двое украинских военнослужащих. Еще один блокпост в этом районе вернулся под контроль наших силовиков. Также под обстрелом находится опорный пункт сил АТО возле поселка Тараны в Донецкой области. В Артемовске неизвестные обстреляли рейсовый автобус, в результате чего погибли двое людей. Об этом сообщают местные СМИ. По их данным, инцидент произошел после обстрела воинской части вооруженными боевиками. В Донецке закончился второй раунд консультаций по мирному урегулированию ситуации на востоке Украины. На встрече присутствовали Леонид Кучма, Виктор Медведчук, представители ОБСЕ и Российского посольства в Украине, а также представители так называемых ДНР и ЛНР. Представители боевиков заявили о готовности прекратить огонь только в случае выведения сил Украинской армии с территории Донбасса. Воспитанники детдомов, а также люди, живущие в домах инвалидов и пациенты психбольниц в Луганской и Донецкой областях фактически стали заложниками сепаратистов. По данным уполномоченной украинского парламента по правам человека Валерии Лутковской, власти так называемой ДНР 25 июня выдали распоряжение, которым запретили эвакуацию этих категорий населения в другие регионы Украины. Кроме того, детские дома, дома инвалидов, приюты и больницы ждут соответствующих решений парализованных местных властей. Поэтому Лутковская призвала Киев к безотлагательным действиям. На сегодняшний день Министерство социальной политики Министерство На сегодняшний день Минсоцполитики, Минздрав и Минобразование все имеют соответствующую информацию, где можно было бы разместить эвакуированных людей, нуждающихся в этом инвалидов, стариков, детей. Но они ждут решений местных властей и, соответственно, не принимают решения самостоятельно. В связи с этим ни дети, ни психически больные, ни больные туберкулезом, ни находящиеся в домах инвалидов, к сожалению, не вывозятся из зоны конфликта. На жаль, не вывозите из зоны конфликту. Украина простилась с легендарным политиком, дважды председателем Верховной Рады Иваном Плющом. Его жизнь оборвалась на 73-м году жизни. Причина смерти тяжелое онкозаболевание, которое близкое окружение связывает с активным участием Ивана Степановича в ликвидации последствий аварии на ЧАЭС. Патриот и настоящий украинец. Именно эти слова звучат первыми в адрес Ивана Плюща из уст тех, кто пришел почтить его память. Это огромный-огромный патриот нашей страны. Я хочу сказать, что это очень моральный человек, справедливый человек и мудрейший человек. Все эти качества Иван Плющ проявил в своей политической деятельности. Именно во времена его руководства Верховной Раде Украина перешла на гривну, отказалась от ядерного оружия и, что самое значимое, стала независимой. Именно он провел декларацию о независимости. Кравчук поехал в Москву на партийный съезд. Мы остались с Плющом, и он по крупиночке каждую позицию протягивал. А протягивать необходимые для нашей страны решения Ивану Плющу было несложно. Он использовал непобедимое оружие – юмор. Иван Степанович чувствовал зал. И всегда, когда была напряженная ситуация, он мог благодаря удачной шутке разрядить ситуацию и таким образом принять необходимое решение таким чином э, приняты необходимые решения. Депутат, не помню фамилии, тот, что у пиджаку, отойдите от микрохвона и займите свое место. Включите микрохвона в заднем проходе. Они хотят впихнуть невпихуемое. Это все шутки Ивана Плюща, которые со временем стали фразеологизмами. А выражение «депутат Заяц, не прыгайте по залу» сыграло значимую роль в жизни самого Ивана Зайца. Эта фраза, она меня сделала ну, в один день эта фраза сделала меня в один день узнаваемым человеком во всей Украине. Мне даже рассказывали, что в детских садиках дети бегали и кричали «Депутат Заяц, не прыгайте по залу». Иван Плющ остался в памяти украинцев народным политиком. Похоронили его с почестями на Байковском кладбище. Я считаю, что страна потеряла человека, который много сделал для того, чтобы состоялась сегодняшняя Украина. Я хочу еще раз я хочу выразить большие надежды на то, что Украина продолжит идти той дорогой, которую определили лучшие люди страны. Народ Украины, среди которых одна из величайших фигур – Иван Степанович Плющ. Вера Свердлок, Александр Котельников, БТБ. Но жизнь продолжается. И далее в эфире программа «Национальный интерес». Советник президента Украины Марина Ставничук подробно расскажет о конституционной реформе. И в 21 час по киевскому времени в программе «Важный день». Моя коллега Наталья Маслова будет говорить с экспертами о подписании соглашения об ассоциации с ЕС. Спасибо, что вы с нами. До встречи на БТБ.